Теряли Україну, так? Да? Війна йде з Україною, Ну, куди б більш братська республіка, ніж Україна була. А хто за це ответив? Втратили Україну? Хто за це відповідатиме? Та не вже. Ні, ну ви чуєте, які заяви лунають зараз на Московії? Ми просто роємо себе через яму, через тупик. а тупик. ней тупік, тому що. Тож то що предлагається січа душити, а саме ізоляція. Це, це уявіть, як справи на болотах то поганенько. Що вони тепер намагаються з'ясувати, хто ж винен, що у їхньої недофедерації тепер по всьому периметру вороги. А у адекватних сусідів, тобто тих, хто межує з Росією, тепер русофобія. Формується вокруг Росії така сплошна Балтійська лінія. Якщо не прилагають усилля... то действительно мы будем терять страну за страной в, в окружении России. Особенно обратите внимание, самое враждебное к нам отсутствие начинают испытывать страны, которые входили раньше в близкий круг. И Это очень плохо. Какой-то радости от того, что у нас портятся отношения с Азербайджаном. Точно нет. И я Точно знаю, что за каждую республику, за каждое направление были ответственные лица. И надо спрашивать. Вот э, потеряли Украину, да? Война идет с Украиной. Ну, куда вот более братская республика, чем Украина была? А кто за это ответил? Кто вот вот? Взять перечень людей, сказать, вы за это отвечали, и публично назвать их виновными, объяснить, где были допущены ошибки. Мы наблюдаем провалы и не видим ответственных лиц и наказания ответственных лиц. Ведь нечего радоваться, если вокруг России будет кольцо враждебных государств. Ведь это будет катастрофа. Радується точно нічим, справді питання то не просте, а і знову ця проклята невідомість. От невже до них реально досі не доходить, хто насправді винен у тому, що Росія котиться на дно? Як думаєте, напишіть у коментарях? Ну а я ж розкажу, через що ще сьогодні біснуються пропагандисти. Бо ж дивіться, які кадри маю. Національна угроза безпеки, національна угроза економічне. Ми бачимо по факту. малый бизнес, средний бизнес начинает страдать. Туристы, которые приезжают сегодня отдыхать в Абхазию, даже если у них очень дешевые путевки, они должны понимать, что они сэкономили на проживании, но они имеют возможность отдыхать клубы, дискотеки, рестораны, пляжи, вечеринки, экскурсии, все что угодно. Но этого нету. Они почему-то живут в своих маленьких территориях, в своих маленьких отглавах. Это большая проблема, это большая беда. Це, до речі, в Абхазії вже теж заявляють, що росіяни несуть загрозу. І директор фонду кіно «Республіка» Олександр Басарія заявив, що росіяни, які приїжджають до Абхазії дешевими путівками, становлять загрозу національній та економічній безпеці. Тільки росіяни то досі нічого не зрозуміли. Ну а ще путінські маріонетки. Появляється новість, какую-то діятель. из некого фонда кино Абхазии по фамилии Басария сделал заявление, что нищие русские туристы не нужны и вообще они мешают. Ну, а поскольку сейчас эпоха нервная, естественно, да, все помните, какие события у нас были на прошлой неделе, естественно поднялась э, волна э, гнева. Зачем-то с этим попытались вступать в полемику. Это я вообще не понимаю. Ну по той лишь причине, что вот таким образом вы пытаетесь себя поставить на его уровень. То, что перед нами, либо очень глупый человек, и это скорее всего, либо просто человек, который решил, что у него тоже должны быть в жизни пять минут славы. І он та такову получому славу скоріє отрицательною не несомненно. Тим часом інші пропагандисти Кремля намагаються оперативно з'ясувати, а чого це Трамп раптом передумав і Міноборони США таки відправить додаткове оборонне озброєння Україні. До речі, для України було зроблено виняток, і Пентагон відновлює постачання озброєння до того, як завершиться процедура переоцінки військових поставок по всьому світу. Про це йдеться в заяві старшого речника Пентагону Шина Парнела. А ось що тепер робиться в московських студіях, тобто на російських телепомийках. Я от хочу зрозуміти такий прямий вопрос. Вони безстрашні? Ані не бояться нічого. Или это что? Или система, которая им позволяет быть вот такими наглыми? Последняя. Последняя. Тем часом Рупор Кремля, той, есть что Гаспарян, що что и его аналитика здатна аналитика кого-то переконати в том, что Украине в насправді то нічого не допоможе, ані оружие, ані тим більше політика Трампа. Вопрос України не решен. Нікак. И э, больше того хорошего решения для Трампа в нем не существует. Ну, это очевидно уже. да? Хорошее решение для Трампа было бы, если бы условно там, в первую неделю действительно вот все резво так понеслись. Почему нет хорошего решения? Потому что Украина не готова э, ни к каким переговорам. Потому что начало переговоров ⁇ это политическая смерть Зеленского. Он, конечно, мужчинка своеобразный, но не настолько глупый, чтобы этого не понимать. к вам эта словесная диарея? Напишите в комментариях. До речи, не только Гаспарян урве дах від новин. Ось еще один путинский блазень беснуется. Саныч, как тебе Трамп? А что, классический случай, как говорил профессор Преображенский, биполярного расстройства. Все, все нормально. Хотя не очень понятно у кого у Трампа или у самой разнообразной общественности, которая после прихода Трампа к власти кричала, что теперь-то все будет по-другому. И что, конечно, Трамп больше всего в жизни заинтересован, чтобы войну прекратить, и все остальное, и все прочее, и вообще он все, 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 все поменяет. Ну, как он все поменял, мы хорошо видим сначала по его действиям во внутренней политике, разочарованным, понимаешь. Ну, вот теперь э, все потихонечку возвращается на круги своя. Мы сейчас потихоньку переходим к тому, что будем все-таки Украину продолжать аккуратно может быть, не в тех масштабах, но оружием снабжать. А Трамп заявил о том, что удары такие сильные, такие сильные по Украине, что надо немедленно переходить к передаче оружия до да. прежде всего оборонительного, было сказано представителями американской администрации. Правда, там такое оборонительное оружие, как Морелес Хаймерс, очень оборонительное. А, авиационные ракеты некоторые тоже очень оборонительные. Калфайеры, например. А, ну, техника, да, техника тоже потихонечку поет. Я думаю, что Абрамс уже так сходу никто передавать не будет, а, ибо зачем? Вот, а так всякого, всякого разного до да, кучи передадут, естественно. А, от як то так. А ще маємо і такі новини. ЄС готує найжорстокіші санкції проти Росії за останні три роки. Про це повідомив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Він каже, що у відповідь на посилення російських атак проти України Європа і розробляє найжорстокіший пакет санкцій. А ще за словами баро, глава Кремля Путін не лише не погодився на пропозицію перемир'я, а й, взагалі, Росія посилила удари по Україні. Они уже точно не понимают, что такое Великая Отечественная война, и самое главное, не понимают, кто в ней и участвовал, и кто одержал победу. Ну, фактически, посмотрите, я не знаю, половина наверное, руководителей сегодняшней Европы – это внуки солдат вермахта. И, конечно, что мы от них ждем? Нічого хорошого міністр закордонних справ Франції додав, що Росія більше не просувається на фронті, і сьогодні Путін насправді то задовольняється тим, що обстрілює ракетами і дронами житлові райони, завдяючи величезних жертв серед цивільного населення, і знову на болотах волання. Це етатраз Болтоний козлятник для. способен будет противостоять любой русской дивизии не больше 10 секунд. И при этом начинаешь понимать тогда, что за армию мы победили. Да, безусловно. Безусловно. Поэтому то, что делается сейчас, это не подготовка к войне. Это подготовка к пиар-компании. А далі ще цікавіше і вже скиглять через заяви Олександра Сирського, який взяв участь у засіданні ставки Верховного головнокомандувача і наголосив на відновленні позицій та утримані територій у Курській та Білгородській областях, і сказав, що ми продовжуємо сковувати у прикордоні значне угрупування противника, і росіяни не матимуть там спокою. І тут заволав Соловйов. От сейчас уже скоро буде рівно год, так? Да? Ну, там через месяц. Сначала вторжение в Курскую область. А кто виноват? Ну да, понятно. Враг силен и коварен, все ясно. А когда-то будет дан жесточайший анализ? Жесточайший. Почему это произошло? Когда поступали данные разведки? Кто их принимал? Кому передавал? Почему были приняты такие решения? Кто и как? Почему? Распорядился выделенными материально-техническими средствами людскими ресурсами. Когда было принято решение? Чья это была зона ответственности? Кто командир? Какую он понес личную ответственность? Как действовали гражданские власти? Действительно, что происходило с фортификационными сооружениями? Какие сооружения возводились инженерными войсками? Какие гражданскими службами? Какие именно? Какие компании были увлечены? Какие деньги затрачивались? То есть на каждый этот вопрос должны би даний атвіти, але давайте відверто. Попри скиглення руперів Путіна, і навіть проблему військо війську окупантів. Ну і звісно, проблеми з мобілізацією на болотах, гарматне м'ясо таки в Путіна ще є. Їх багато на жаль. А отже, і в наших оборонців багато роботи. Тож давайте підтримувати сили оборони, давайте донатити на потреби нашого війська, щоб окупантів ставало менше. І, звісно, дякую вам за зворотній зв'язок і за те, що дивитеся та залишаєте свої коментарі. Пишіть їх до речі, і під цим відео. Нехай якомога більше людей побачить цей випуск. А з вами була я Інна Набок. Нагадую, бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.